Меня зовут Ансунук, мне 71 лет. Я недавно пришла в Beverly Club работать и стала пропивать продукцию японского происхождения, кальций коралловый и коэнзим Q10. Я ее пропила где-то 2 месяца и получила результаты. Зрение улучшилось у меня, по-женски тоже стало хорошо, и спина у меня не болела. У меня раньше было легкое такое протрузия шейного позвонка и поясничного, и вот эта боль тоже у меня ушла, нету ее сейчас. Потом какое-то время прошло, и я начала пропивать For Beauty. For Beauty, когда стала пить, вот ночью, когда я сплю, хочу поменять движение ног, допустим, повернуть в другую сторону, и у меня они болели сильно, и я из-за этого просыпалась. После пропивания For Beauty вот это состояние у меня ушло, и коленные суставы совершенно не болеют, и я очень легко сейчас двигаюсь. Еще я получила результат по щитовидке, потому что я, когда поднималась, от щитовидки у меня всегда в горле першило и поднимался кашель. И я потом этот кашель не могла отдышаться. И когда домой поднимался на 4-5 этаж, то у меня всегда была одышка. Я отдыхала 2-3 раза, пока поднимусь. А сейчас у меня это состояние ушло, я прямо могу сейчас даже не просто подниматься, а бегом подняться на свой этаж, и нет у меня одышки. Вот это все прошло. Потом у меня на веки тоже. У меня веки были такие, знаете, или от старости, ощущение, что они у меня закрывают глаза, и мне было тяжело видеть, и я всегда терла их. А сейчас это веки под